Шальной четверг в Саракташе, районный промысел старинный. Найдет здесь каждый по душе платок с каймой длинный-длинный. Узор, что лебедь на пруду, красив и нежен, как дыхание. Я в нитку тонкую спреду, печного дыма колыхание, поземку легкую степи. Звон колокольный, запах хлеба, и теплый огонек свечи, и ширпалей, глядящих в небо. Шальной четверг в Саракташе, не просто клуб по интересам. Здесь все художники в душе, любимым заняты процессом. Глубинный родины исток, откуда нить судьбы придется, покуда вяжется платок, связь поколений не прервется.